Натан Маркович Злотников, русский поэт, переводчик, окончил Киевский политехнический институт, награжден медалью, лауреат премии Союза писателей Удмуртская ССР М.Ф. Васильева, член Союза писателей СССР, Союза писателей Москвы, работал в отделе поэзии журнала «Юность», затем заместитель главного редактора, автор 15 сборников стихов, а также сборника авторских стихов «Не разомкнуть объятий милых», похоронен на Введенском кладбище, произведение «Поэзия. Мосты». Стихи. М. 1964. «Единственный дом». Стихи. М. 1968. «Ночные стрельбы». Стихи. М. 1973. «Забытая музыка». Стихи. М. 1974. «Морозные облака». Книга стихотворений. М. 1977. «Запоздалая благодарность». Книга стихотворений. М. 1979. «Судьба». Стихи. «Переулок с удмуртского языка». Ижевск. 1981. «Наивный охотник». Стихи. М. 1981. «Весы справедливости». Стихотв. М. 1984. Переводы Гасанзадеен. А. Оглы. Нариман. М. 1973. Абылкасымова. М. «Этой весной цветов много».